Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Національної збірної України, який відбувався 6 червня 2009 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат світу 2010. хорватія Україна! Ну, ось такий, друзі, у нас відбувався матч. 2-2, бойова нічя Петрич. На другій хвилині матчу відкриває рахунок у поєдинку Андрій Шевченко. Ну, хто як не він, да? З рівня рахунок у матчі. Олексій Гай на 54-й хвилині матчу робить рахунок 1-2. 1-2, рахунок на користь України. Але Модрич, Лука Модрич на 68-й хвилині матчу. З рівня рахунку поєдинку. 2-2, давайте просто по порядку. Загреб, стадион Максимир. 32 073 градача плюс 18 градусов тепла. Терье Хауте, норвежский судья, главный арбитр данного поединка, его ассистенты Сейт, э, да, Стейнер Хольвик, та, Ким Томас Хаглон, э, Хаглун, э, Хаглун да, Ким Томас Хаглун, все ответственны с Норвегии. Но резервный арбитр такой же, Степ Бернстен, такой же с Норвегии. Хорватия, Славен Билич, главный тренер команды, Ведран Руни, воротах. Йосип Шимунич, Роберт Ковач, капитан команды. Чарлука Ведран, Даниэль Пранич, Иван Ракитич, Петрич Младен, Лука Модрич, Дарья Сырна, Иван Джурич, Алич Ивица. Це стартова одинадцатка хорватской сборной. Сберна Украина Алексей Михайличенко. Главный тренер Украинской сборной. В воротах Андрей Пятов, Виталий Мандзюк, Александр Кучер, Анатолий Димащук, Дмитрий Чигринский, Андрей Шевченко, Алексей Гай, Руслан Ратань, Вячеслав Шевчук, Артем Милевский, Сергей Назаренко. Це стартова одинадцатка нашей сборной Украины, соответственно. Это стартова одинадцатка нашей команды. Ну и теперь, друзья, про сам футбол давайте уже говорить. О -о -о -о, дуже важный матч. Да, это, за это, друзья, матч мав просто неимоверную кустину. На кону стояло абсолютно все. Друзья, на кону стоит выход на чемпионат свиту. На кону абсолютно все. И понятное дело, что... Этот матч против Хорватии, он мал одно из ключевых значений. Друзья, исправьте. А и суперные да, в Украине были. Потрясающие, да? Сейчас я их продиктую. Англия, Хорватия, Беларусь, Казахстан, Андора. Казахстан, Беларусь, Андора, Англия, Хорватия, это сборные дуже высокого класса. И, конечно же, Украина было дуже нелегко в этой группе. Матч против Хорватии был дуже ключевым, поэтому дело, что он лиц фавориты, но за другую позицию была борьба. И Беларусь, и Украина, и Хорватия хотели посесть другую позицию. Другой на матчу. В Хорватии. Метр Дестек 25 говорит. Полист Хорватии пробивает удар по воротах. Пятов. Андрей Пятов, Перштер, в Петрич, добывание и гол. Офсайда никакого нет. 1-0. Вот так вот, друзья, начинается поединок, что уже на других линии матчу Хорватия сбивает потрясающая сборная Хорватия, Хорватская сборная у себя в дома на стадионе Загребского Динамо. На стадионе Максимир отправляем мяч в сетку. Но Украина не такая сборная, как так просто сдастся. 13 ход матча. Педопечный Алексей Михайличек в грудь барани. Хорошая передача на левый фланг. Украина атакует. Подача. Шевченко удар головой. Гол! Это Андрей! Это Андрей Шевченко! Это сборная! Это сборная Украины! И это Андрей Шевченко. Один из лидеров национальной сбирной Украины. Один из главных лидеров. Это Андрей Шевченко. Андрей Шевченко забивает. Друзья, забивает гол. По-капитански сыграл Андрей Шевченко. Он забивает. Лидер национальной сборной Украины. Настоящий лидер. Андрей Шевченко. И кто, их не вин? Друзья, кто як не невин? Друзья, кто я не він? Забе. Один из вирішальних голов. Капитан. Андрей Шевченко, капитан. Руслан Ротанек, еще не помаляюсь с голевой передачи. Самовин подавал, еще ще не помаляюсь. А Украина забила. Скажите, друзья, ну кто когда не Андрей Шевченко? Друзья, ну кто, как не Андрей Шевченко? В потребный момент, в потребный час он станет героем. Хорватия от Истона. У Хорватии было больше ударов в поворотах. Хорваты играли в дома. Они хотели выиграть. Они, друзья, дуже хотели выиграть. На футбольном поле была борьба. На кону стоял абсолютно все. Первые 45 минут завершился ничей 1-1. В Хорватии выйдет Вуквевич Огнен, Марио Манджукич, Еролекко звездится у Хорватии, Иван Селезнев, Андрей Русол, так или Максим, з'являться у нашей сборной на другу 45 хвилинку. 54-та хвилина Украина заработала права на штрафный. Друзья, знаете, всегда так было всегда так было и будет. В ревных поединках, когда вы знаете, прям очень бату все может вырешить какой-то стандарт. Стандарты — это как помечник, когда очень тяжело. С левого фланга Украина подает штрафный подача. Такая силовая подача. Гай! Удар головой. Гол! Это гол! Это Украина! Это сборная Украины забывая гол! Алексей Гай! Пробивает головой, да уж так пробивает, что забивает. Идеальная подача. Идеальная подача и врывание Алексея Гая. А Анатолий Тимощук, я еще не помыляйся, подавал. Я еще не помыляюсь, извечайно еще. Сама Анатолий Тимощук, выкунная подача. И пробивает головой Алексей Гай. Да пробивает уж так, что мяч в воротах. Друзья, один-два, Украина забивает, наши выходят вперед, наши впереди, Украина забила. А цей этот матч был неймовірно важкий. хорваты треснули. Так пронесённая марафонка в Хорватии выглядела в цікавіше, был момент на 62-й клоне матчу у Хорватии. Нашей сбернии было дуже с вами набили Абилича снова на ворота сберной Украины. Через 28 минут Лука Модрич. Модрич! Удар по воротах. Рикошет и гол. И гол забивает Лука Модрич. 2-2, друзья. Я бы выделял бы Мария Манджукича. И еще напоминать Мария Манджукича. Ведет на Лука Модрича. Лука Модрич молодой э, футболист э, лондонского Тоттенхема. Я еще не помиляюсь туда. 2009 году Лука Модрич был футболистом английского клуба Тоттенхэм. Побывает Лука Модрич. Самоотважный подкат. футболиста национальной сборной Украины. на мяч по траектории ворота Это, конечно, не автогол. Лука Модрич бил в площину. У Хорватии были хорошие, друзья, моменты. Хорватия хотела выиграть. Прогадывается, друзья, небезпечный штрафный лукомодрич. Лукомодрич, если не поменяю себе, штрафный. Небезпечно. Удар по воротам, Бятов. Небезпечный момент в Хорватия. Хорватии. Андрей Пятов просто уже рятует Украину. 85 та друзі, хвилина. Хорватія атакує. Момент Моменте какой. А Лука Мондрич 1 на 1. Удар воротах, Штанга. добивання. І на щастя наші хлопці відбиваються у цій атаці. Але це все було прям дуже небезпечно. Друзі, Україна була прям дуже близько, щоб пропустити, програти цей матч. У Хорватії ще був момент. 90 плюс 4 Хвилина, Хорват атакуют Подача! Украина Наши отбились Друзья наши отбились Но в том-то и дело, что Ситуация не миновала, друзья Ситуация вообще не миновала Почему? Потому что мяч От до Ивана Ракитича еще, друзья, не помоляюсь а Я, конечно, еще, друзья Конечно, может помоляться Пошла подача Украинцы отбились Удар по воротам, стика, снова стика рятує Украину, две стики врятувала Украину, это был идеальный удар, и стика ворот, причем вот такая же самая штанга, кулы пробивал Лука Монрич. штанга героя Украины этого поединка. Нет, друзья, ну и вам говорю, хорваты были прям наимоверно близкими, еще выиграть. 2-2. Ну как развивался этот матч? Украина выигрывала 1-2. Хорваты ведь игрались, и хорваты эм, попадали там в, в штанги, в стики попадали. Там Лукамондрич попал в стику. Там еще был один удар. Украине откровенно повезло. Но результат есть результатом. 2-2 на стадионе Загреб. На стадионе Максимир в Загребе. Трясающий эмоциональный матч. Друзья, Хорватии доброты, Украине, друзья, доброты, вам счастья, любви, добра, всего самого наилучшего, что есть в жизни, это любовь, добро, счастье, вам, друзья, этого божа. А это не купить, ни за какие деньги это не купить, друзья, ни за какие деньги это не купить, я вам, друзья, обожаю доброты, будь счастливы. всем пока.